Всем привет, с вами Александр, и у меня для вас две хорошие новости. Во Вроцлаве выпал снег, Вроцлав заснежило. И вторая новость, мы находимся на ощедле порт Поповице. Давно я сюда хотел попасть, и это осуществилось. Я вам покажу новый объект. И вот за мной вы можете это все посмотреть. Все выглядит очень красиво, солидно. Застройщик Вантаж. Идемте на объект, я вам все подробненько покажу. Покажу вам квартиру, как она выглядит, в каком состоянии вы ее получите. Вот это наш дом, где мы будем делать ремонт. Вернее, ремонт будет для заказчика. И тут вот, пожалуйста, мост милинейный, все очень близко. И вот еще, как видите, ограждение, все еще впереди будут стройки. If I tell you say I love you, no day for me young girl, oh young girl. No tell me no, oh, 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 oh. И вот такую вы получаете квартиру от застройщика Вантаж. Что мы имеем? Фактически 53,5 квадратных метра площади. Входная дверь выполнена снаружи черного цвета. Здесь внутри она белого цвета. Над дверью у вас два щитка. Один электрический, освещение и розетки. Второй это медиа, телевидение и интернет. Но вопрос, для кого вы делаете эти двери и глазок на такой высоте? Это ж как мне нужно нагнуться и посмотреть. Очень неудобно. Неудобная высота. Ориентировочно можно было бы на сантиметров 15 дать выше. Ну давайте, короткий обзор. Что мы получаем от застройщика? От застройщика мы получаем готовую площадь. В ней имеется штукатурка стен, штукатурка потолков. Некоторые застройщики шпаклюют потолки, но в основном идет штукатурка потолка. То есть это 1 сантиметр, 1,5 максимально стены, в зависимости от ровности и неровностей. Ну и, конечно же, стяжка. Под стяжкой мы имеем пенопласт 5 сантиметров, стяжка 5 сантиметров. И под пенопластом, то есть еще ниже, у нас идут коммуникации. То есть это вода, канализация и электроэнергия, освещение и розетки. Дальше, как я уже упомянул, мы получаем у нас розетки и освещение. Но освещение это я позаботился, чтобы у вас были лампочки, чтобы нам было приятно работать. Поэтому вы получаете только провода. Лампочки мы покупаем, чтобы нам было светло, приятно работать, чтобы не испортить работу, чтобы клиент всегда был доволен. Поэтому нужно освещение. Ну и, конечно же, вы получаете, я был удивлен, получаете вот такой вот, чтобы ножки вытирать. Смотрите, где она находится. Оно находится перед входной дверью. Поэтому вам не нужно покупать коврики, чтобы вытирать обувь. Застройщик об этом позаботился. Также у нас имеются батареи, обогреватели, чтобы вам было зимой тепло. Вот как сейчас. Вроцлав заснежило 12 декабря 2022 год. И мы делаем обзор данного объекта. По планировке, по всем там расстановке, сантехнике, мебели, это уже будет следующее видео. А в этом видео я вас знакомлю с объектом. Мы знакомимся с объектом, и давайте посмотрим, как все выглядит снаружи. Мы открываем балкон, и я вас приглашаю. Вот так у нас выглядит двор. Ну, в принципе, не двор, а въезд.
в наш двор. И вот в ту сторону у нас находится Магнолия. И вот у нас еще соседняя стройка. Как видите, еще будут рядышком дома. Поехали дальше. И вопрос тех, кто занимается окнами. Вот мне просто интересно. Не то, что я там кого-то обвиняю, ищу кого там ковырнуть пальцем. Смотрите, есть рама. Мы закроем раму. То есть полноценная рама, выход на балкон. У нас имеется полноценная дверь, которую мы открываем. Вот эта часть не открывается. И вот смотри, вот тут у нас уплотнитель есть, резинка, да, уплотнительная. И по идее, как бы вот эта часть также должна открываться. Но здесь нет петель. Вопрос, почему это так сделано? Хотя догадываюсь, чтобы это было выглядело как бы равномерно, презентабельно, что такая дверь красивая. Вот, поехали. А кстати, ну, балкончик у нас что? Бетон и вот стекло. Стекло. А к стене не закреплено, только закрепление мы имеем на полу. И все. Едем дальше. У нас имеется кухня, как бы, вытяжка на... И у нас еще такая вытяжка, чтобы воздух циркулировал, холодный с теплым. У нас рабочие розетки имеются. На вытяжку розетка — это освещение. Также у нас для холодильника, тут у нас вода. И тут у нас будет плита с духовым шкафом. Освещение на балкон, розетка еще одна возле батареи и еще одна. То есть это зона отдыха. И также вот у нас все для телевизора, для интернета, чтобы вы чувствовали себя свободно. Также у нас выключатели имеются. Я вам хочу показать, что все работает. Освещение есть. Дальше мы еще видим, что тут розетка, тут выключатель, в коридорчик выключатель, хоп, свет появился. И тут также мы можем на эту клавишу нажать, и свет появится еще здесь. То есть это такой проходной выключатель. В комнате у нас также имеются розетки, освещение, батарея и вот такие клавиши. То есть у нас в комнате предусмотрено 2 лампы. И розетка при двери. Конечно, неудобно, мне не нравится. Я бы сделал по-другому. Дальше вторая комната у нас еще. Также батарея. Ну, очень маленькая, очень. Такой как бы аппендикс. Розетка, выключатель, розетка, розетка. Ну, в принципе, очень хорошо. И что мне еще нравится? Это подоконники. Бомба. Мне нравится, когда от застройщика клиент получает такие подоконники. Не пластиковые, когда они через время желтеют, если белые. Если черные, то они потом уже становятся не черными. А вот это надолго, это вечно. Поэтому лайк застройщику. И приглашаю вас посмотреть с этой стороны, как выглядит двор. Вот там ребята работают. И вот так у нас. Видим еще вон наш мост нелинейный. Вот так у нас дворик. Ну, в общем, все красиво. И что еще? Когда вы заходите в квартиру, понятно, что у нас по левой стороне включатель. Так, и у нас еще имеется домофон. То есть, когда приходят к вам гости, звоните, все удобно. Такой маленький. Кнопочка для открывания дверей. И все. Впустили и ложим. Хоп. Все на магните. Но кто так пользуется домофоном? Не нужно так пользоваться. Вот так, вот так. Но. Плюс то, что магнит держит даже в таком состоянии. Но никто так не пользуется. Берем аккуратненько. Алло, добрый день. Впустили человека. И аккуратненько повесили трубку. Но даже в таком состоянии магнит работает. Входная дверь у нас имеется 2 замка.
от застройщика мы получаем один замок. По второй, верхний, по идее, должен внутри просто закручиваться, да, как бы, типа как защелка. Вы должны, наверное, докупить. Этого я еще не знаю, это уже могут клиенты уточнить, но мне кажется, что придется докупить, а может и нет. И что еще нравится, усиленная дверь имеет 3 петли. Тоже лайк. То есть мы заработали лайк для застройщика подоконники, лайк за дверь, то, что она имеет 3 петли. И минус, такой маленький минус, это глазок, то, что низкая высота. То есть мне приходится приседать, чтобы посмотреть, кто мне звонит в дверь. И плюс еще лайк за вот это вот, ножки вытирать. Это большой лайк. То есть вы подняли, там почистили и все, попылесосили. Очень удобно. И я вас приглашаю в интимное помещение. Интимное помещение — это ванная комната. И мы сейчас там включим свет, и мы туда пройдем. Краткий обзор. Также в ванной комнате у нас освещение, розетки, все это стандартное, да? Полотенцесушитель. И у нас вот такая вот бандура. Слышите? Все работает. То есть воздух вытягивается, втягивается, все циркулирует, все четенько работает. Но и тут еще вот розетка для стиралки. Каждый клиент от застройщика получает проект, то есть планировку квартиры. И даже мебель, предварительно так мебель распланирована, где кухня, где зона отдыха, как кровать в спальне, как шкафчики стоят, все это распланировано. И вот ванная также распланирована. И вот в ванной комнате нет воды и канализации. Вода находится здесь, и канализация находится здесь. То есть это второй минус, но я думаю, это большой минус для застройщика. Почему? Потому что клиенту нужно тратить дополнительные деньги, чтобы купить материал и выполнить работы по сантехнике. Это редко, когда встречается, что вот так вот делают воду и канализацию, оставляют в полу. Обычно делают, если здесь стиралка, как мы видим, это я уже думаю, что здесь стиралка, и туда они должны здесь воду сделать. Там ванная, они должны ванную воду сделать. Если здесь унитаз, также вода для унитаза и канализация. И здесь раковина. То есть по этой стороне раковина, вода и канализация. Все это должен был сделать застройщик. Но данный застройщик выполняет работу так. Теперь нам нужно все это развести. Не клиента, а сантехнику. И все. И также вот хочу вам показать, что здесь пенопласт и стяжка. Вот такой вам короткий обзор, чтобы вы знали, когда вы собираетесь купить квартиру от застройщика «Вантаж», то имейте в виду, у вас будут дополнительные работы по сантехнике. То есть вы даже можете конкретно порт Поповица, если вы клиенты ищете фирму для выполнения ремонтных работ, то можете уже смело говорить, что дополнительно будет в ванной комнате работа это по сантехнике. То есть провести канализацию и водные пункты. Вот так. Так что я с вами буду уже прощаться, сильно много я вам уже показал. Следующее видео это будет по планировке. То есть я уже по ванной комнате я вам показал, где будет что, но это было так. А потом уже конкретно скажу, здесь будет ванная, какая ванная, по полочкам, не полочкам, освещение, какое освещение. Вот это все будет уже следующее видео подробно. А это только короткое, ознакомительное. Всем пока, с вами Александр. Все эти процедуры, пожалуйста, сделайте, я не буду вам там навязываться, подписаться, лайки, колокольчики, комментарии. Пожалуйста, сделайте без меня и будьте довольны. А с вами да пребудет качественный ремонт. И также заказывайте у нас дизайн-проекты. Всем пока, доброго дня.